Давным-давно далеко в лесу была спрятана деревня, где жили милые существа, которые называли себя смурфами. Они были дружелюбные. И еще там жил Гаргамел, злой волшебник. Он был плохой. Я ненавижу смурфов. Я поймаю тебя. Я поймаю всех вас. Всех до одного. Я поймаю вас. Однажды я найду вашу деревню, и вы пожалеете. Лес по-прежнему на месте. Если вы прислушаетесь, то услышите угрозы Гаргамела. А если будете хорошо себя вести, то сможете увидеть жизнь смурфов. Смурфы. Прыгучий кашель. Да, Азраэль, я устрою этим смурфам то, что они так давно хотели. Я изобрету для них смертельную болезнь. Она называется прыгучий кашель. Заболев ею, смурфы не смогут себя контролировать и будут кашлять и подпрыгивать, словно маленькие синие лягушки. В таком состоянии их будет очень легко отследить и поймать, Азраэль. Так, теперь последние ингредиенты. Кроличья шерсть, семена бобов и 3 унции высушенных шишек. Азраэль, разве это не чудесно? Эта болезнь уничтожит маленьких противных смурфов. Наконец-то мы сможем спокойно вздохнуть. На закате солнца все смурфы уже будут сами прыгать ко мне в руки. Какое счастье! Давайте, друзья, теперь ваша очередь. Смотрите, крошка Смурф тоже хочет поиграть в лягушку. Да уж, осталось недолго, и он будет прыгать лучше нас всех. Ой, что-то с ним не так. Может быть, он простудился? Такой простуды я еще не видел. Бедненький, нужно срочно показать тебя папе Смурфу. Прыгающая ящерица. Никогда раньше такого не видел. Крошка, вернись! Крошка, быстрее, Лавкач, быстрее! Кто-нибудь, поймайте крошку! Художник, смотри! Что происходит? Вуаля, я поймал крошку Смурфа. Крошка Смурф сбежал. Я поймал его, поймал! Попался! Надеюсь, что с крошкой все будет хорошо. Не волнуйся, красавчик, папа Смурф найдет лекарство. С профессиональной точки зрения я могу сказать, что у крошки Смурфа, скорее всего, лягушачья попрыгунья или просто попрыгунчик. Я так не думаю, Знайка. Я тоже так не думаю, папа Смурф. Я просто хотел немного успокоить Смурфов, вот и все. У крошки очень и очень серьезная болезнь. Какая, папа Смурф? Редкая и смертельная болезнь. Она называется прыгучий кашель. Прыгучий кашель? Нет! Что мы можем сделать? Чтобы вылечить крошку, нам нужно 3 вещи. Какие, папа Смурф? Во-первых, нам нужна плесень пенициллина. Я достану ее, папа Смурф. Хорошо, шахтер. Далее, Лавкач, ты должен набрать сосуд с паром из источников демона. Будет сделано, папа Смурф. И самое важное, это перо из хвоста прыгающего журавля. Здоровяк, я хочу, чтобы... Я понял, папа Смурф, уже собираюсь. Где мы найдем это перо? На горе зла. На горе зла? Эта старая карта покажет вам дорогу. Так как я превосходно разбираюсь в картах, то я, Знайка, буду вести группу здоровяка на гору зла. Хорошо, Знайка. Я должен остаться здесь и избежать распространения болезни. Мы должны найти лекарство до заката солнца, или мы все заразимся.
Они все еще не кашляют, Азраэль, но осталось недолго. Удачи, смурфики, и будьте осторожны. Хорошо, папа Смурф. Никто еще не забирался на эту гору. Не волнуйся, здоровяк, у нас получится, ведь экспедицию веду я, Знайка. Не волнуйтесь. Этого-то я и боюсь. Растяпа! Привет, Знайка, здоровяк, следопыт. Что ты здесь делаешь? Я тоже хочу помочь крошке Смурфу. Ой, не смеши нас, Растяпа. Альпинисты должны быть ловкими и твердо стоящими на ногах. А ты Растяпа. Да, пожалуй, ты прав, Знайка. Отправляйся назад, в деревню. Хорошо, Знайка. Честное слово, некоторые смурфы переоценивают свои возможности. И никто не знает этого лучше, чем ты. Давай пойдем дальше. Растяпа, Растяпа, Растяпа. Как мы достанем перо журавля, если ты нас постоянно задерживаешь? Если бы папа Смурф решил, что ты тоже сможешь помочь, он бы отправил тебя. Ну-ну, Растяпа, не нужно из-за этого плакать. Азраэль! Взять их, Азраэль, взять! Не упусти их, тупой кусок меха! Похоже, там неприятности. Помогите! Спасите! Мы в ловушке. Что нам делать? А вот и наш проводник. Давайте спросим его. Помогите! Помогите! Поймал. Поймай этих маленьких синих. Мы потеряли драгоценное время. Не сомневайся, здоровяк. Мы все сделаем. Они сбежали. Сбежали, а? Азраэль, они сбежали. Наверное, остальные смурфы уже заразились. И если пошли на гору зла, пускай они добудут перо. Мы можем остановить их на руднике. Ничего, Азраэль, не все еще потеряно. Надеюсь, с ними все в порядке. Они потеряли карту. Так они никогда не найдут прыгучего журавля. Лучше я отнесу карту папе Смурфу. Но она нужна Знайке. Но Знайка разозлится, если я пойду за ними. А папа Смурф разозлится, если я не пойду. Что же мне делать? Что же делать, не понимаю. Крошке Смурфу становится все хуже и хуже. Поэтому мы должны достать. Увы, малышу было намного лучше, пока он не подхватил прыгучий кашель. Боже мой! Вот она! Гора зла! Я же говорил, мы найдем ее. Найти гору — это одно, забраться на нее — совсем другое. Не волнуйся, здоровяк, горы наши друзья. Со мной эта гора не очень дружелюбна. Источник демона — очень странное место. Давайте наберем пару и сморфимся отсюда. Ненавижу это место. Вот они, рудники, зажгите свечи. Обожаю бродить под землей. Идемте. Еще следы смурфов, Азраэль. Они внутри, в ловушке. Папа Смурф сказал искать опорную скалу. Здесь нам уже нужно смотреть по карте. Я ни за что не заберусь по этой горе, но Знайке нужна карта, чтобы найти журавля. Я должен попытаться, я должен постараться. Но ничего не получается. Такова жизнь. Это будет мое самое лучшее и последнее произведение. Не теряй надежду, художник. У них еще есть полдня, чтобы достать ингредиенты. Да, папа Смурф, но папа Смурф, по-моему, я тоже заразился. Поразительно. Вот они, источники демона. Давайте наберем пару и уйдем отсюда. Интересно, почему они так называются? Да не хочу я знать, почему они так называются.
Ненавижу источник демона. О, боже! Мы окружены. Лавкач, если мы не принесем в деревню этот пар, крошка Смурф никогда не поправится. Не упусти его, жадина. Хватай его. Что же такое происходит? Положите его в кровать немедленно. Вот, папа Смурф, я думал, что небольшой сюрприз взбодрит тебя. Спасибо, весельчак, но сейчас не время. Но, папа... Опорная скала, как папа Смурф и сказал. Пора посмотреть в карту папы Смурфа. Здоровяк, достань ее, пожалуйста, из моего рюкзака. Знай-ка, карты нет. Я, наверное, ее потерял в пути. Как теперь мы найдем гнездо журавля? Ну вот, как ты все хорошо сделал. Не беспокойтесь, я буду следовать карте папы Смурфа по памяти. Сначала нужно сделать 3 шага вперед, затем 2 шага влево, а затем вниз. Знай-ка, держись. Привет, Знайка. Ты потерял карту. Здесь так темно. Я себя почти не вижу. Красавчик, ты должен переживать за крошку, а не за себя. Дальше уже некуда. Я в этом уверен. Вот! Выглядит отвратительно. Папа Смурф сказал, что эту плесень можно использовать для лечения многих заболеваний. Надеюсь, и для лечения прыгучего кашля тоже. Пытаются вылечить прыгучий кашель, как бы не так. Я им не позволю. Когда я сброшу на них этот булыжник, от них мокрого места не останется. Итак, красавчик, эта плесень нужна для лечения прыгучего кашля. Я все еще думаю, что она отвратительна. Я намного лучше. Вот так, Азраэль. Осторожно! Вот он катится, катится! Я никогда не слышал крики в пещерах. Всего пару часов до заката, мы должны поспешить. Это утес, а вон и прыгающий журавль. Мы должны спустить кого-нибудь из смурфов прямо к нему в гнездо. Я уже сегодня достаточно спускался. Здоровяк, я могу это сделать. Извини, Растяпа, но следопыт лучше бы с этим справился. Верно, верно. Помните, что папа Смурф говорил? Следопыт единственный, кто сможет убедить журавля дать нам одно из его перьев. Смурфам на руднике просто повезло. У нас еще есть время остановить других. Так. Похоже, нам ничего не остается сделать, кроме того, как стоять здесь и смотреть. Азраэль, это будет интересно. Эти демоны просто ужасны. Вообще-то, они не такие уж и ужасные. Давайте поторопимся, мы еще можем успеть. Крошка, вернись. Поймайте всех, кто заразился кашлем, и отведите ко мне в дом. Да, папа Смурф. Папа Смурф, у нас. Крошка Смурф, вернись. Я поймал крошку, папа Смурф. Отлично. Шахтер. А плесень с пенициллином? Да, вот она, папа Смурф. Хорошо, очень хорошо. Будем надеяться, остальные вернутся вовремя. Наш пернатый друг все еще здесь. Отлично. Знай-ка, опустим тебя к нему. Я готов. Здоровяк, а что я могу сделать? Вот, Растяпа, ты можешь обмотать эту веревку вокруг следопыта.
Конечно, здоровяк! Растяпа! Бедный Растяпа. Нужно было быть к нему терпимее, тогда он был бы жив. Мне так жаль, что я постоянно называл его неуклюжим. Он в порядке. В порядке? Привет, птичка. Растяпа, вставай немедленно, ты неуклюжий. О, нет. Я лечу. Опусти его! Нет, не делай этого. Принеси его назад, пожалуйста! Бедный Растяпа. Теперь мы не спасем деревню от прыгучего кашля. Что может О, нет. Было так близко. Я даже подумал, что это конец. Хотя так оно и есть. Ой, похоже, что уже все смурфы заразились. Ненавижу прыгучий кашель. Ненавижу. Ворчун, ты в порядке? Ненавижу. Чирик-чик-чик. Пошли, Смурфета, может, еще не поздно. Папа Смурф! Папа Смурф! Папа Смурф, мы опоздали? Смурфета, без пера прыгающего журавля лекарство не подействует. Плохо, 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 плохо. О, Боже! О, Боже! О, Боже! Ее уносит ветром. Удивительно. Смурфета, вернись! Великие смурфы! Меня сдувает! О, Боже! О, Боже! Ее уносит. Будем надеяться, что ветер переменится. Что нам делать, папа Смурф? За мной? Есть только один выход. Вниз. Будем надеяться, что я не... Хорошо бы чего-нибудь поесть. Горные ягоды. Какой сегодня удачный день. Наверное, вкусные ягодки. Это тот самый журавль. Что, птичка, запуталась, да? Не волнуйся, я тебя вытащу. Вот так. Не надо, киса, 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 не надо. Не надо. Ну вот опять. Какой ужасный день. Когда же я уже найду способ навсегда избавиться от этих смурфов? Ой! О, Боже! Азраэль, ты слышал это? Летающая смурфетта. Или я просто сплю? Ой, я лечу прямо к Гаргамелу. Нет, я не сплю, она летит прямо ко мне в руки. Не такой уж сегодня и плохой день. Как же мне теперь отсюда выбраться? Сюда, лети сюда. Гаргамел! Наконец-то ты попалась. Проклятие! А ну вернись! Я лечу обратно в деревню. Да уж, я не очень люблю варить эту жижу, но кто-то должен это делать. Лучше сделаю побольше в этом сезоне, чтобы на следующий год вообще этим не заниматься. Я поймаю тебя. И пусть это будет последним, что я сделаю в жизни. Так, теперь нужно просто избавиться от этой гадости. Как сильно!
Прощай. С катертью дорога. Как я сюда попал? Вот она, смурфики, не шевелитесь, попалась. Здоровяк вернулся, он здесь. Здоровяк. Мы уже и не надеялись. Да, у нас уже есть плесень и пар, осталось только... Прости, папа Смурф, у нас не получилось. Мы не только не нашли перо, мы еще и потеряли Растяпу. Растяпа? Я был так занят, что не заметил этого. Что с ним? Мы потеряли твою карту. Растяпа нашел ее и последовал за нами. Но он упал в гнездо журавля, и тот унес его с собой. Папа Смурф, мы больше никогда не увидим Растяпу. Привет, Знайка! Вот перо, папа Смурф! Ура! Ты правильно сделал, Растяпа, что взял карту. Но как же этот журавль принес тебя обратно домой? У нас очень много общего, папа Смурф. Удивительно. Теперь лекарство готово. Что нам делать? Выпить? Не совсем. Что ж, все смурфы вылечены от прыгучего кашля. А остальные не заболеют благодаря этому лекарству. Мы все гордимся тобой, Растяпа. Если бы ты не убедил журавля отдать нам одно из его перьев, то... Смурфы. Авторы идеи Пейо и Эван Делпорта. Продюсер Джерард Болдуин. Авторы сценария Лэн Дженсен и Чак Мэнвилл. Режиссер Рэй Петерсон. На русский язык фильм озвучен по заказу ВГТРК в 2011 году.